Як розпочати ранок, щоби день став успішним. Виявляється, для цього існують декілька простих правил. Усього чотири нові пункти в вашому житті, і ви почуватиметеся більш здоровішими, енергійнішими та успішними. Це програма Мудне здоров'я і ми розпочинаємо. Чашка кави і бутерброд у кращому разі, та ранкові збори у шаленому ритмі. Саме так свій ранок розпочинає більшість людей. Як свідчать опитування, майже 70%. стрес, який ми отримали одразу після самого пробудження, може стати причиною зіпсованого настрою на увесь день. І так, перше правило вдалого ранку це ранній підйом. Чимало відомих та успішних людей прокидаються саме на світанку. А в народі існує приказка, хто рано встає, тому Бог Бог подает. И, до речі, лекари переконуют, такая народная мудрость моя, наукове обґрунтування. И на генетическом уровне человечество привыкло вставать очень рано. Перед просыпанием организм готовит себя к предстоящему дню. За время сна накапливается энергия, гормональные процессы, которые связаны с бодрствованием и сном, также сбалансированы к раннему просыпанию. Таким образом, просыпаться рано полезно, потому что статистика нам говорит о 85 процентах Людей, которые по своему генотипу и биологическим ритмам являются жаворонками. В связи с этим, конечно, их рабочий день должен начинаться не позже 7 утра. Есть небольшой процент сов, настоящих сов, которые чувствуют себя наиболее работоспособно во второй половине дня. Но все-таки медики рекомендуют их рабочий день начинать не позже 9 утра потому что наиболее энергетические емкие процессы э, природа нам закладывает на утреннее время Итак. Перше правило успішного ранку це ранній підйом. Але лікарі рекомендують прокидатися о 5-6 годині лише тим людям, які почувають себе при цьому комфортно. А от друге правило вашого успіху обов'язкова фізична активність на початку нового дня. Адже це допомагає пришвидшити обмінні процеси в організмі, покращує мозкову діяльність. А ще кажуть, ранкова зарядка сприяє виробленню гормону щастя та, звичайно, допомагає схуднути. Ранковий біг, мабуть, один із найбільш доступніших видів фізичних тренувань. Але для того, щоб він приніс користь, потрібно знати, як правильно бігати. І сьогодні про користь бігу нам розповість фітнес-інструктор та майстер спорту з вільної боротьби Олег Вишицький. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ранковий біг корисний для нашого здоров'я? Чим саме? Я би сказав, утріній біг заряджає чи емоціонально? Заряджає його фізично. у вас начинают вырабатываться гормоны радости, серотонин. Бег вообще как таковой и утренний, и вечерний тренирует вашу и сердечную систему, и сосудистую систему. Он повышает ваш иммунитет устойчивость к заболеваниям. А если людина никогда не бегала, або бегала дуже дуже давно, еще где-то за школьных часів, скажите, пожалуйста, из чего нужно начинать ранковые пробежки? Вот как себя змусити первый раз выйти и чего начать? Бег, так же как и ходьба, это естественное состояние организма. Есть нюансы, чтобы не навредить себе, не, не нанести травм. Конечно, да, надо. Это первое, Перед бегом обязательно разминайтесь. Uh -huh. То есть делать какие-то растяжки, наклоны. Потом сам бег начать с ходьбы. А покажете мне декілька вправ, которые можно сделать перед тем, как розпочати ранковую пробежку? Ну да, конечно. еще чего мы Первое, обязательно надо, это размять колени на коленный сустав, потому что он один из первых принимает ударную нагрузку во время бега. Поэтому вы можете поставить руки на колени и начать вращение небольшим медленно вовнутрь и потом наружу. Сколько раз завтра так так Ну, 10 раз вовнутрь, 10 раз наружу. После того, как вы размяли коленный сустав, можете теперь уже размять тазоведренное вращение таза в правую сторону, в левую сторону. А обовязково так руки ставите? Это вам так как гручнейше? удобно, можете перед грудью держать. Мне просто так удобно, это уже как кто ага. привык. Потом наклоны вперед. Причем наклоняться так, чтобы колени не... Старайтесь не сгибать колени. Угу. Да, у вас натягивается задняя поверхность бедра. Вы натянули и подержали 3-4 секунды себя, замерли в этом положении. Не, не старайтесь делать такие вот покачивания. Потому что когда мышца еще холодная... Можно еще и ну, микротравмы себе нанести. Теперь поставьте ноги пошире, но не в шпагат. Руки сложили. И то же самое, наклон вперед потянулись. Вот. Старайтесь, как будто вы хотите лок локтями достать земли. В общем, разминка должна длиться 10-15 минут. Но это я говорю про разминку вместе с предбеговой ходьбой. Потому что после того, как вы порастягивались, сразу кидаться, бежать не надо. Если уже людина начала ранковые пробежки, какие еще есть правила для того, чтобы бег принес скорость? Например, мне интересно, когда слід бегать до снеданку или после Я бы не советовал э, людям начинать бег на голодный желудок. Все-таки с утра количество углеводов, находящихся в организме, практически на нуле. Вот. Это, с одной стороны, хорошо для тех, кто собирается похудеть, потому что организм сразу начинает во время бега поглощать лишние калории. Но может привести и к печальным последствиям, когда уровень глюкозы в крови может резко упасть, и тогда человек просто потеряет сознание. Вот чтобы этого не произошло, я бы посоветовал перед бегом выпить стакан сока или обезжиренный кефир. А сколько мает тревать тренирование? Тренировка, минимум беговая тренировка должна длиться, если вы хотите добиться каких-то результатов, минимум 20 минут. Вот. Больше 40 минут я бы уже не рекомендовал бегать, это уже бег для спортсменов. Иснуют разные техники бегу. Люди, которые не профессиональные спортсмены, часто допускают мало помылок. Основные ошибки вот при беге начинающие делают, это но ну, первое, забрасывают ноги, пятки сверкают, как у зайца. Да? Нельзя забрасывать ноги назад. Нельзя разбрасывать ноги в сторону. При этом, особенно это ярко выражено у женщин, коленки начинают тереться одна об одну. А может можете мне продемонстрировать, как правильно бегать и подивитися, как я бегаю? Можливо, у меня також є чимало помилок. Давайте попробуем, конечно. Вы мысленно рисуете перед собой линию через свой центр тяжести да, вот представьте что это вот эта линия проходит через вас центр тяжести и теперь внешняя сторона стопы и правой ноги до да, должна касаться и потом следующий шаг левой ноги должны касаться этой линии бег идет с пятки идет на внешнюю сторону теперь и на носок никогда не старайтесь ногу прямую ставить нога всегда становится согнутой иначе Будет большая ударная нагрузка на коленный сустав. Да, еще руки, руки обязательно согнуты в локтях, перед грудью 90 градусов. Кулаки не сжимайте сильно, просто их согните в пальцах. Угу. Готовы? Побежали. А за какой швид... швидкостиной лучше бегать? Ну, здесь уже надо контролировать свой пульс. Вам... Под, с какой скоростью бежать вам подскажет ваш организм. Я уже говорил, что пульс не должен превышать 150 ударов в минуту. немножко мягче надо бежать, не хлопать носками. А так, в общем-то, все нормально. Но тем более с приобретением опытов у вас бег все время будет совершенствоваться. Скажите, пожалуйста, как убрать оптимальный маршрут для пробежек ранковых? И чем важно, например, на которой мы бегаем? Если вы только начинаете бегать, конечно, маршрут надо наметить с вечера. Даже, может быть, пройтись по этому маршруту, посмотреть где как выбирать такие места, где нет транспорта, нет промышленных предприятий. Конечно, это лучшие городские парки, лес. Очень большое значение имеет поверхность. Никогда бы не рекомендовал вам бегать по асфальтированным, по бетонным дорожкам. Хотя наша современная промышленность и выпускает уже обувь именно для такой поверхности, но все-таки лучше поберечься. Вот, и выбирать какие-нибудь грунтовые дорожки, где-нибудь по песку бежать. А чему не можно бегать по бетону, по асфальту? Если это делать изо дня в день, каждый день, вот, то будет накапливаться и усталость в суставах, и потом начнут они просто ныть, болеть. И у меня будет последнее вопрос до вас. Не секрет, что много кто начинает бегать саме для того, чтобы схуднуть. И говорят, да. ну, есть такие люди, которые говорят, вот я бегаю, бегаю, и никаких результатов. Чи есть какая-то специальная система, как так бегать, чтобы схуднуть? Да, есть такой, так называемый, комплексный бег, когда вы... Ну, допустим, первые 100 метров бежите с максимальной скоростью, а потом 100 метров идете, потом опять бежите, и так в течение 20 минут. Но это я бы рекомендовал уже готовым э, людям, к физически готовым, потому что начинающим э, не надо этого делать. Такая система даже вот. поширена в интернете. То, что вы читаете в интернете, всегда делите на 10, и будет где-то там приблизительно истина. Люди, которые пытаются похудеть, они должны понимать, что бег – это не панацея. Помімо біга до, до, и дієта. Ви должны следить за своїм питанням. Нагадую, сьогодні у програмі Модне здоров'я ми говоримо про чотири правила початку успішного дня. І на черзі правило третє: здоровий та поживний сніданок для стрункості, краси та бадьорості. І про це у рубриці іранбуку. С вами Ирина Букур, и мы продолжаем говорить о красоте и здоровье. Если вы помните, в каждой из наших бесед, когда мы говорим о здоровых волосах, о здоровой коже, мы упоминаем здоровое питание. Потому что именно здоровое питание является источником нашего здоровья, молодости, долголетия и красоты. И сегодня мы посвятим всю нашу беседу только диете красоты. Пойдемте! Существует огромное количество разных диет, разных предложений по рациональному питанию, здоровому питанию. Но когда я проанализировала жалобы своих подруг по поводу ломких и сухих волос, туского цвета лица, лишних килограммов, я точно поняла, что основная проблема ⁇ это перевернутый режим питания. Достаточно перевернуть систему и правильно организовать завтрак для того, чтобы полностью все в организме отладилось и гармонично работало. Сегодня мы будем говорить о самом главном приеме пищи – о завтраке. И поможет мне в этом наш шеф-повар, технолог здорового питания Артем Гура. Здравствуйте. Здравствуйте, Артем. Я хочу вам сказать, что если мы правильно организуем завтрак, то это уже 80% того, что наши волосы, кожа и фигура всегда будут в порядке и будут нас радовать. Нашему организму нужна энергия для того, чтобы выполнить все то, что мы себе запланировали. И поэтому в наш завтрак обязательно включены злаковые. Вот они стоят на столе. Если мы едим каждое утро кашку, нам так не хочется перехватить конфетку или печенька. А почему мы это делаем, как правило? Потому что нам не хватает энергии, а конфеты, печенье, все сладкое — это быстрый углевод, который создает только иллюзию энергии. Задача вторая: насытить наш организм необходимыми микроэлементами и витаминами. Среди них можно выделить витамины группы В. Это вообще витамины молодости. Именно благодаря витаминам В растут красивые, блестящие волосы, и они, конечно, находятся прежде всего в злаковых. – это витамины группы С. Это, конечно, наши фрукты, овощи, и в частности, очень полезен и насыщен витаминами авокадо. Следующий элемент – это аминокислоты. Именно из аминокислот строятся наши молодые здоровые клеточки. И опять мы возвращаемся к нашим злаковым. До 20% растительных аминокислот содержат наши крупы очень важный, опять же, элемент завтрака. Очень важный момент – это антиоксиданты. Мы знаем, что причиной старения чаще всего являются именно токсины. Поэтому в завтраке очень важны масла оливковое, масло расторопшее, а также семя льна, является мощнейшим антиоксидантом. И последняя задача. Если мы хотим всегда сохранить стройную фигуру, я рекомендую использовать куркуму. Вот такая вот красивая специя, которая помогает расщеплять жиры и понижать уровень холестерина. Наша задача сейчас приготовить красивый вкусный завтрак. Поскольку главный ингредиент нашего завтрака – это каши, сегодня я для вас приготовлю кашу киноа. Но также не надо забывать о таких прекрасных злаковых, как черный рис, кукурузная каша, гречневая каша, нешлифованный рис и другая разновидность киноа. Давайте приступим к готовке. Берем котелочек. Вот у нас здесь отмерено примерно на одного человека, на порцию. Варится она практически так же, как гречка. Заливаем воды так, чтобы было где-то на палец. Вот. Подсаливаем. Главное не пересолить. Сейчас кашку доводим до кипения и сбавляем огонь на самый минимум. 10-15 минут и у нас все готово. Мы можем приступить к приготовлению замечательного овощного салата, который послужит прекрасным гарниром к нашей кашке. Возьмем для этого супер авокадо, самый полезный фрукт из доступных нам. Мы нарезаем его хаотично, никаких строгих рекомендаций здесь дать мы не можем. Главное, чтобы оно было крупненькое. Когда мы его заправим, мы будем перемешивать, чтобы оно не превратилось в кашу. Возьмем перец. Вот такой замечательный, красивый. Вот. Такая же нарезка, чтобы все было практически одного размера. Отправляем перчик, нарезанный в миску. Дальше возьмем замечательные, очаровательные помидорчики черри. Обязательно надо в рацион включать разного цвета. Красный, оранжевый, ну, что есть. Ну и помидорки черри, конечно, это у нас антиоксиданты великолепные. Вот, мы здесь все стараемся сделать так, чтобы вывести токсины из организма. Обязательно зелень, обязательно. Зимой это неистощимый кладезь витаминов. Нарезка, опять же, чем крупнее, тем лучше. Вкус будет каждого ингредиента чувствоваться, это очень важно. Укропчик у нас для запаха, он дает восхитительный запах. Дальше мы заправляем молотым семян льна. Ага, семян льна, мы помним, это у нас антиоксидант великолепный, да? Обогащаем вот. омега-3, добавляем куркуму, Куркума. не забываем. Да, тоже вот специя для похудения. Ее по вкусу добавляем, потому что она немножко специфическая, не каждому нравится, но постепенно нужно привыкать. Эта специя незаменимая в кулинарии. Итак, наша кашка готова. Uh -huh. Сейчас осталось ее заправить только маслом расторопшим в данный момент. Uh -huh. Наше полезное масло. Масло расторопши. не жалеете. Каше масло не спортишь. Очень вкусно получается. Очень вкусное масло. Да. И салатик. Получается, блюдо оформлено геометрически. Круг и э, квадрат. Потому что, когда говоришь «Ешьте просто каши», это звучит как-то невкусно и ну, особой охоты есть не вызывает. А вот когда ты глянешь на такое блюдо, уже хочется попробовать и хочется так завтракать. Вот такая вот у нас красота. Салат, кашка киноа и немножечко сыра Филадельфия. Полезно, вкусно, эстетично и полностью восполняет весь запас Микроэлементов, витаминов для нашей молодости, красоты и здоровья. Помните, завтрак ⁇ это самый важный прием пищи в течение дня. Оставайтесь молодыми, красивыми и здоровыми. Отже, ми вже дізналися про три правила початку успішного дня: це ранній підйом, фізична активність, правильний сніданок. І на черзі останнє заключне правило це позитивне налаштування. А от чи можна навчитися мислити позитивно? Психологи переконують звичайно і пропонують запам'ятати просту мантру для успіху, яку можна повторювати одразу після пробудження або ж перед виходом із дому. Для того, чтобы проснуться в хорошем настроении, правильно начать день, поставьте будильник буквально на 5 минут раньше, чем вы обычно просыпаетесь. Это время вы можете использовать, например, для того, чтобы прочесть молитву, для того, чтобы обратиться к мирозданию, к Богу, к силам. Ну, тут уже кто во что верит, я предлагаю произнести как универсальную установку для себя перед тем, как встать с постели произнесите следующие слова: спасибо, что я есть, спасибо, что я здесь. Сегодняшний день прекрасен. Все мои планы осуществятся, а все желания сбудутся. Ничто плохое меня не коснется, и ничто плохое не сможет мне в этом помешать. Дальше встаете с постели, начинаете свой день, чтобы закрепить эту установку, вы должны продолжить свой позитив и тут уже у кого какие предпочтения. Можете послушать любимую мелодию. Таким образом, вы подготавливаете себя к выходу из своего маленького мирка в большой мир в социум. И поскольку вы позитивно настроены изначально, ничто плохое вас не коснется и ничто плохое не помешает осуществить вам ваши планы. Сьогодні у програмі Мудне здоров'я ми говорили про те, як розпочати ранок, щоб увесь день виявився вдалим, а ви стали більш здоровішими, енергійнішими та щасливішими. Я Вероніка Ухолкова, прощаюся з вами рівно на тиждень і бажаю вам успіхів та міцного здоров'я.